прилетели. Здравствуй, дорогой друг. Как долго тебя не было. В этом году зима задержалась, но все равно приходит время весны. Мы несем ее на своих крыльях. Вы летите в горную страну? Да, мы летим туда, где растут прекрасные цветы Эдельвейс. Ты бы хотел их увидеть? Нет, я бы хотел увидеть сказочную красавицу, что родится нынешней весной в одном из этих волшебных цветков. Ее зовут Зюймовочка. Старый эльф предсказал, что она станет моей королевой, но я не могу покинуть свой мир, чтобы встретиться с ней. Не печалься, мой друг, я найду ее, и мы вместе с ней прилетим к тебе, когда придет пора осени. Спасибо тебе, дорогой друг. Я помогу тебе, ведь друзья всегда должны помогать друг другу.
Так-так, вот значит, что ты задумал. Ха-ха. Но рада радуешься. Я тебе помешаю. И тогда этот глупый мальчишка умрет от горя. А я стану королем! Я первый. Я первый министр при дворе. И первый все узнаю в стране. Когда проснется солнце, куда течет река, зачем приходит осень, и тают облака. Но лишь одно, но лишь одно тревожит, тревожит мой покой. Я после короля всегда второй. Боже, тревожит мой покой. Я после короля всегда второй. Но много лишь тревожит мой покой. Я после короля всегда второй. Ну, погодите, я все равно стану королем. Я давно уже здесь, господин. Что прикажете? Оп, кстати, я написала новую песню. Спец. Спой. Я черная краска. Ладно, потом. Слушай, у меня для тебя задание. Ну, очень важное задание. Заграничная командировка. Слушаю. Ты должна отправиться в страну горных вершин. Там у горного озера найдешь девчонку, похожую на эльфа. Сделай так, чтобы ее никогда не нашли посланцы принца весенней ласточки. Я что, должна ее съесть? Нет! Достаточно выдать ее замуж за представителя местной фауны. Сойдет она! Делать ближнему гадость всегда радость. Я черная краска и душами. Живется другу очень хорошо, вас следует пораву пригласить. Я вас кормить обожаю, ка-ка-ка-ка-ка-ка. И тебе предупреждаю, ка-ка-ка-ка-ка-ка. Не хотите неприятности найти, так стойте у пораны на пути. Хорош, любимое занятие во рот. Разбить, украсть. Для нас эти лишительствует закон. Подстроить ловко гадости сбежать. Я как-то все большая. Ка-ка-ка-ка-ка-ка. И все предупреждали. Ка-ка-ка-ка-ка-ка. Не хотите неприятности найти, так не стойте у вороны на пути. Принеси им мою весну. Thank you.
Кажется, я успела вовремя. Пока эти глупые ласточки прилетают от места к месту в разное лесу, я первой добралась до места. Зимние цветы только начали распускаться. Надо найти подходящего претендента на роль жениха для цветочной красавицы. Снижаюсь, Карр! Ты должен на ней жениться! Жениться? Ой, как интересно! Да просто фантастика!
фантастика. Супер-пупер, идем! Нет, я полечу вперед и встречу тебя там. Поторопись. Поторопимся!
тонкой галактики. Злые рыцари заточили вас в этом цветке. А почему я этого не помню? Они заморозили вашу память. А как же мне ее вернуть? Сейчас сюда явится местный принц. Он вас спасет, и вы поженитесь. И я все вспомню. Ну, конечно. А вот и он сам. Такой страшный. А он тоже заколдованный. Как только вы поженитесь, вы все вспомните, а он станет ну просто красавцем. Ой, какая красивая! Я согласен. Не сомневайтесь, ваше высочество. Соглашайтесь. Я согласна. Вот и славненько. Идите порадуйте папу и маму. Папу и маму. Ква-ква-ква-ква. Дело сделано. Можно немножко отдохнуть. Пойду искупаюсь и позагораю. Ее зовут Дюймовочка. Но здесь уже была одна черная птица. Ворона! Она привела к красавице принца. Такой страшный. Настоящая жаба. Где я могу найти этих жаб? Они живут где-то в тени у горного озера. Я полечу туда. Мы тоже. Мы будем помогать искать бедняжку Дюймовочку. Мы спасем ее. Лети. Лети. Какая пустая муха! Сколько головастиков! А вы любите мух? Не любите, не зря! Они такие вкусные, особенно сметанки! Какой красивый головастик! Ты любишь мух? Не-а! А сметанки? Люблю! Любишь? Я тебе сейчас поймаю! Ой. Такую большую зеленую! Ой! Видишь, какая? Действительно! Что он в ней нашел? А? Ручки, как у стрекозы. Ножки, как у мошки. Ну почему же? Очень даже ничего. Аппетитненькая. Глупость, я уже не есть ее собрался. Правильно. Жениться. А это не одно и то же. Глупость. Послушай, зелененькая моя, ква-ква-ква, а может наш сыночек заболел? И правда заболел. Уже опять? А он бродит по лесу и собирает цветочки. Вот, полюбуйся. Ква-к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 ва-
стану прекрасным принцем. Весь меня такой же романтичный. Это меня. Какой же прозорливый! Сыночек, тебе много нельзя! Дай папе! Папа уже поел! Ух, какие жадные! Обед закончен. Следующая процедура... Сон час. Пора спать! Глупости! Ты сказал? Я сказал? Ой, что ты пальцы хотел? Правильно, сынок, поели теперь, что можно? Поспать! Ой, к маме!
Ой,
Дворового! Братишка! Дворового! Ой-ой! Не ори! Что случилось? Обычно на свадьбе рыдает невеста, тут жених. Что случилось? Украли! Невесту украли! Я никогда не женюсь! Я никогда не стану красавцем! Вот, допустим, раз красавцем тебе не стать в любом случае. А мне теперь придется искать эту цветочную дырочку. Посмотрим! Посмотрим! Проблем, без проблем.
Я готов отвлекаться на любое прозвище. Только будь моей сразу и навсегда. Все барыш не желаю потанцевать со мною. Надо не приглашаю. Меня на перебой. Я самый лучший кавалер. Держу в руках галантностью своих манер заборожу. Улыбкой я слеплю и вас ей награжу. И в темпе вальса я сейчас вас закружу. Ну, ну давайте, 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 Наталья, меня приглашайте. Ну что расселись? Мы можем закружиться без памяти зато. Со мною не сравнится никто, никто, никто. Я самый лучший кавалер, жук-жук-жук. Галантностью своих манер на ворожу. Улыбка я слеплю и вас ей награжу. И в темпе вальса я сейчас вас закружу. Ла-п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 а-
улыбка, я сыплю и вас ей награжу. И в темпе вальса я сейчас вас и в сердце кружу. На нас напали. Прямо с неба. Что-то очень большое. И очень-очень черное. А вы не размечтались? Только вы можете нас спасти. Вы наша единственная надежда. Защита и опора. Это что? Это откуда? Это как? Это прекрасная принцесса, и я на ней женюсь. Прекрасная принцесса! Бледная, как моль. Худющая, как гнус. Да. А запах? А моя аллергия? А? Вообще? А? Мой принц, мне так плохо. Вы наш король! Наш рыцарь! Царь! Ладно, ладно! И вы женитесь на ней? На ней! Я? Да никогда! Пока сохраняю конкурентов! Кто может с нами сравниться? Да вы самые-самые! Ура! Наша взяла! И каждый на любой фасон. Все дети и ребята.
это при живой-той невесте. Кстати, где она? А? Где? Там. Так. Я ее отвел туда. Еще раз и поотчетливее. Она ему не подошла. Да. Она не умеет танцевать. О, худая, бледная и пахнет. Отчета! А ну быстро говори, куда ты ее дел, мерзавец! Девочки, она отзывается. Быстро говори, куда ты ее дел, а то у меня еще десерта не было. Я ее отвел туда, за теми деревьями. На поле. Ну, проверю. Если ты меня обманул, червяк рогатый, я вернусь и точно добегу! Он! Умер! Он не дышит! И не дышит! О, сейчас проверим! Ты сиди здесь и жди.
подожди нас. Обещаю, я никуда не уйду. Иди, иди. Иди сюда, моя дорогая. Я исполню твою самую заветную мечту. Кто вы? Что вам нужно? Я исполню твою заветную мечту. Да я не могу никуда уйти. Я жду ласточку, она отвезет меня к принцу. Эй, зачем куда-то идти, когда можно пешочком дойти? Нужно спуститься только вон в ту норку. Я не хочу в норку. Она не хочет в норку. А кто тебя будет спрашивать? Полицай? Ой, товар доставлен. Вы уж берегите ее. Она тоже такая молодая, такая наивная. Мне бы не хотелось, чтобы ее опять кто-нибудь обманул. Ой. Дело сделано. Нужно возвращаться домой. Карр! Ну где же она? А вы ничего не перепутали? Нет, нет, вот ее цветочки. Ну не могла же она провалиться сквозь землю. Ага! А вот объяснение! Это опять ворона! Все понятно, надо искать дальше. Летим! Летим! Вот и он.
Здравствуйте, любезный кролик! Здравствуй, здравствуй, любезная сваха! Ну, жду с нетерпением свадьбы. Где же моя невеста, у которой такой тонкий голосок? Хочу потрогать ее пушистые волосы. Вот она! Здравствуйте, уважаемый крот! Какой тонкий голосок! Ой, какие пушистые волосы! Ой, какая тонкая ручонка! А скажи, пожалуйста, а много ты ешь? Нет, что вы! Нет? Мне достаточно одной капельки воды на неделю и одного зернышка! О, экономно, очень экономно! Довольны? Весьма, весьма довольны. Тогда будьте любезны, уважаемый крот, напишите контракт. С удовольствием. Это К-Р-О-Т. Т. Прекрасненько. Значит, теперь мы с вами муж и жена. Что? Что вы сказали, любезная сваха? Я говорю, что теперь все ваши богатства мои, а я ваша. Караул! Обман! Что ты? Ведь я как раз та, кто вам нужна. Да? Да. И если мы объединим ваши доходы с моими этими, как их там, расходами, то у нас получится настоящая счастливая семья. Что вы сказали? Что у нас свои так много общего. Под землею не бывает никогда ни плохой погоды, ни жары. Здесь не светит солнце по утрам, и в глазах от звезд на небе не дремит. Под землею нас встречает тишина, и отходят беды стороной. Беды, беды, к тому же здесь совсем не видно ни черта, и любовь гарантирован покой. Тихое место вечный приют нам под землей дает. Счастливо вместе долго живут. Здесь мышь, мыши и крот. Тихое место, вечный приют нам под землей дает. Счастливо вместе долго живут. Здесь мышь, мышь и крот. Крот под землей ничего не вечно. И не нужен абсолютный звук. Я пара крепких лап, и зубов передних хватит. Под землей будь же диким, точно мышь, осторожный путь совсем король. И тогда свою большую жизнь беззаботно, беззаботно проживешь. Ла-ла-ла-ла-ла. Это ласточка! У нас с вороной общий только цвет крыльев. Ой. Но
моя душа так же чиста, как цвет перьев, под которыми бьется мое храброе сердце. Я обещала принцу привести тебя к нему, и я выполню свое обещание. Летим! Летим! Счастливого пути! До свидания! Будьте счастливы! Брать власть в свои руки. Внимание, внимание, внимание! Всем, всем, всем! Государство в опасности. Наш принц не может стать королем, потому что он не женат. А не женат он потому, что вбил себе в голову, что должен жениться на прекрасной незнакомке из страны эдельвейцев. А ее в природе не существует. И поэтому я назначаю себя... Смотрите, ласточка летит! Как? Летит себе, да летит король. А где мой друг принц? Почему он не встречает меня? Принца больше нет. Есть только я, и я здесь главный. И откуда ты только взялась? Да. Кыш! Кыш! Кыш, ничего, ничего, мы сейчас встретимся, король! Я вам не верю. Принц обещал ждать меня. Да? А я обещала привести ему его невесту. Вот она. Что за шум? Что за произошло? Здравствуй, дорогая ласточка. Я выполнила свое обещание. Вот твоя королева. Ты... Мой принц! Я родилась в горах, среди озер и трав, весенний светлый день. И в самых лучших снах, под щебет певчих пах, я мечтала о тебе. Я была прекрасной песней, сказочно-чудесной снов.
не цветов, где-то крупный ход. Там не бывает нет, не бывает нет. И самых лучших снов я улетал. Спасибо тебе, дорогой друг. Спасибо. Будьте счастливы. А теперь пора начинать праздник. Thank you.